Всем привет! В данном видео хочу вам рассказать, как определить, стучит ли у вас действительно муфта или, возможно, распредвал, коленвал, там, шатуны и так далее. И второй момент, как проверить, работает ли у вас действительно муфта эта, то есть срабатывает она у вас или она у вас заклинила. В интернете нормальной информации о том, как проверить работоспособность муфты, нету. Поэтому я решил записать такое видео. Что нам понадобится? Нам понадобится провод, это для проверки работоспособности муфты. Получается провод длиной, чтобы хватило от датчика, от клапана муфты до аккумулятора. Для проверки, стучит ли муфта у вас действительно, нам потребуется просто деревянный брусок. В общем, для проверки муфты сейчас я завел автомобиль. Но смотрите, это, так скажем, опасная тема такая, то что надо быть аккуратным, чтобы у вас не заживало муфту там внутри. Ой, в муфту, это брусок ваш. Смотрите, берем его, упираем в подушку, как-нибудь аккуратно, и давим, получается, в среднюю часть муфты. Раз, и звук муфты притих. Раз, звук муфты опять появился. То есть таким образом мы понимаем то, что стучит муфта. Ну вот она прямо сильно бьет. Аж прямо даже так слышно, но меньше. То есть как бы таким образом мы прижимаем муфту, и она перестает стучать. Но тут надо быть аккуратным, чтобы не заживало никуда брусок. Таким образом, опять же говорю, мы узнаем то, что у нас стучит конкретно муфта, а не где-то что-то в двигателе. Второй способ проверки именно работоспособности муфты, чтобы узнать, работает ли она у вас или она у вас в принципе не работает, уже заклинила. Очень просто. Мы берем провода, втыкаем в клапан муфты VTI. Получается. Самое главное, не замыкаем между собой эти провода. То есть подключаем к одному контакту и ко второму контакту второй провод. Далее перекидываем их просто на аккумулятор. Соответственно, полярность там уже будет понятно, какую, ну, по-моему, без разницы, если не ошибаюсь, какая полярность. И, соответственно, подаем ток на этот клапан. Когда мы подадим ток, обороты у двигателя должны упасть, и он, получается, начнет захлебываться. Соответственно, таким образом мы понимаем, то, что муфта сработала, и сейчас фаза неправильная для работы на холостом ходу. Если ничего не произошло, можно попробовать поменять полярность. Если опять ничего не произошло, значит проблема конкретно уже у вас в муфте, либо в самом клапане. Но клапан, опять же, на заглушенную машину можно будет также проверить, щелкает он у вас или нет, подать на него ток, получается, принудительно. Вот смотрите, мы кидаем клемму на аккумулятор, и двигатель практически глохнет. Муфта у нас работает. Если бы не работала, он бы продолжал работать, как и работал. То есть вот таким образом. Еще раз. То есть смотрите, я провод убрал с аккумулятора, подаю ток на клапан, и двигатель глохнет практически. Это означает, что муфта у нас полностью исправна и работает. Ну как полностью исправна? Да, стучит, бренчит, но работает, по крайней мере. А бывает такое, что муфту заклинило, и она может начать стучать очень сильно. И такое ощущение, как будто это будет прям шатун. А ты подаешь на нее ток, она даже не срабатывает. В общем, как-то так. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.